мое любимое дело. Всегда хотелось стать врачом? Вас еще называют афобазол для тревожных родителей. Так Это, да, скориды — это большие червячки, вот такие. Фу, да. Препараты от глистов — это, к сожалению, не конфета, это достаточно токсичные препараты. Как раз таки ребенок от 6 месяцев до 1,5 лет — это самая такая проблемная, самая уязвимая категория. Уязвимый возраст, да? Да, происходит электрохимический ожог пищевода. Растем вместе с ребенком, смотрим с уровня ребенка на всякие интересные вещи. Этого одного глотка порой достаточно для того, чтобы уже получить химический ожог пищевода. И